Всем привет! Вы на канале Спутниковое ТВ. В этом видео хочу рассказать вам о том, как же на стадии ремонта либо строительства дома спроектировать и заложить правильно кабеля для телевидения, интернета и видеонаблюдения. Электрики не всегда правильно это делают, как показывает практика. Очень часто они заводят абсолютно не так, как нам нужно. И поэтому дам небольшую рекомендацию для всех, кто смотрит видео, в общем-то. Значит, я всегда рекомендую выводить кабеля без каких-либо розеток. Вот таким вот образом, к примеру. Это телевизионный кабель, а это слаботочка, по-моему, либо интернет, либо видеонаблюдение. Интернет это витая пара. Значит, почему так? Потому как розетки зачастую для спутника это точно не очень хорошо подходят, так как гасят половину частот. Иногда работает нормально, иногда нет, но я, как правило, вынимаю внутренность и ставлю это все дело на сгоночку, оставляю корпус розетки. То есть это, как правило, не особо нужная вещь. Тем более, что если у нас, например, телевизор на стене висит, как здесь, то все это прикрывается, если развернуть свой телевизор, прикрывается телевизором, ничего не видно абсолютно. Но зато очень удобно, никаких тебе разъемов, которые постоянно плохо контачат, отходят, никаких розеток, которые гасят сигнал и так далее. То есть, что я рекомендую обычно? Обычно я рекомендую закладывать два телевизионных кабеля в точку, где будет у вас телевизор. Почему два? Опять же, один кабель, который мы планируем на спутник, если в частном доме это, например, мы его выводим либо на балкон, либо на сторону, ну, скажем так, на юг, где у вас есть солнце. Там уже впоследствии либо антенну будем ставить на стене, либо уже на крыше, но неважно. В общем-то, выводим этот кабель один с каждой комнаты, где планируется телевизор, с каждой один кабель целый, без всяких разветвителей, сгона, как это ставят электрики, без всяких вот этих вот сплиттеров и прочего. Просто на балкон, либо на крышу, либо в подъезд, но в подъезд нежелательно, так как там потом сложно бывает протянуть по этим шахтам. Если это частный дом, то на южную сторону, либо посмотрите у соседей, как стоит тарелка, и вы идите на эту стену, где вы хотели бы поставить тарелку с южной стороны. То есть каждый кабель в каждую комнату. То есть 4 комнаты, 4 телевизора, 4 кабеля, значит, тянем к этой точке. Сматываем их, пусть там висят. И второй кабель, это у нас эфирная антенна. Если вам нужен Т2, эфир, либо какая-то обычная раньше аналоговая антенна была, то заводим по два кабеля. И опять же, вот этот кабель уже можно по большому счету вывести либо на чердак, либо в какую-то расплет-коробку. Опять же, не рекомендую там прятать сплиттера в стенах. Поставьте коробочку какую-то там где-то в щите или где-нибудь, туда сведите кабеля общий, который будет заходить с подъезда, либо от антенны, и сплиттер, либо какие-то там ответвления, которые мы можем заменить, посмотреть и так далее. Либо же там в итоге поставить какое-то другое. То есть вот так вот. Два кабеля телевизионных рекомендую заводить вот в таком режиме. Даже если вы не используете этот телек, либо там маловероятно, что он там будет, все равно заводите эти два кабеля. Это не так уж дорого будет по монтажу этого всего дела, но впоследствии вам очень сильно поможет, если вы захотите поставить телевизор и не будете потом лишних отверстий делать, кабелей бросать и так далее. Опять же, телевизоры, как правило, вот этот стоит, вот у нас потолок, да, здесь примерно расстояние метр, да. Здесь таки планировалось, что телевизор будет стоять на кронштейне, будет закрываться это все дело телевизором, и все это спрячется. Если, например, вы планируете телевизор внизу, там, то вот вы проводите через вот эту точку, например, два кабеля. Опять же, розетку не забываем, двойную, как минимум. Проводите эти кабеля вдоль стены до самого вниз, до уровня пола. Почему? Если вы в итоге здесь делаете телевизор, вы их вытащили из, например, гипсокартон, либо вот как здесь покрытие, вытащили сюда или обрезали даже, поставили здесь телевизор. Если, например, это внизу надо будет
Здесь мы ничего не делаем, либо там стоял внизу телевизор, а захотелось нам перевесить его на стену. Купили хороший телевизор, который нам на стену повесить хотелось бы. Мы берем, опять же, стогипс, делаем отверстие, коробочку, и сюда уже просто достав кабеля из-за стены, вытаскиваем их, и уже то же самое, у нас кабеля уже готовы. Далее, и третье, что я рекомендую обычно, это заводить всегда витую пару к этим двум кабелям. Да, Wi-Fi у всех, да, все хорошо с Wi-Fi, но это не так дорого. Если вы уже знаете, откуда у вас точка входа к роутеру, то не так дорого проложить там к телевизорам, например, витую пару. Это всегда будет плюсом при подключении смарта, либо приставки какой-то, либо того же тюнера. Все тюнера сейчас работают через интернет, шара и так далее, приложение, либо тот же смартбокс поставить. Это надежнее всегда, чем Wi-Fi, это всегда быстрее. Опять же, эти кабеля сводим в точку, где мы планируем поставить либо роутер, либо в какую-то коробку, где будет стоять просто свич. А там уже как бы будем разводить. Опять же, Wi-Fi не всегда хорошо добивает, особенно встроенный в телевизорах Wi-Fi адаптер, он не всегда хорошо берет, особенно если дом двухэтажный, если стены толстые, большие, широкие, с металлом, с каким-то, то получается Wi-Fi не всегда хорошо добивает. Вот такие вот краткие рекомендации. Если видео было полезным, ставим лайк, подписываемся на канал. Если есть какие-то вопросы, пишите опять же в комментариях. Если нужно более подробно снять, рассказать, все снимем, расскажем, покажем. Пока.